дебил, что ли, блядь? Вообще. На месте, блядь, дебил, что ли? Че, он прям вообще в него. Просто. Там еще ребенок, блядь. Почему? Потому что подошел. Он хоть один выскочил. Хотя, ну может, да. Похуй, когда уже вот сравнялся. О, ты шо? Ёб твою мать, Серёж. Мама дорогая. Дальше что? Дальше что, блядь? Сейчас дальше что? Разобью. Авария справа объезжать, а не слева, не по встречке, блядь. Умные все, блядь. Правила. Ну куда вы лезете все, а? Я на за них, блядь. Тебе надо это, без мужика жить. На стройке дети. Тогда будет серьезно. Так, блядь, я тогда помню, возмущался, я вообще не понимал. Она приходила домой, то есть там, ну не помню, я уже сейчас не помню, то ли полчетвертого, то ли полпятого она уже дома была. Жили там с тещей они. Она говорила, все. Ну ты не смей тут ломаться, эй, чувак, ты чё? Пиздец. Ой. Блять, и чем тебя тушить теперь? Подтек весь, блядь. Сними нахуй оттуда, блядь. Слушай, мы отъедем? Куда мы сейчас отъедем? Бля, чувак. Звони хоть куда-нибудь, да. Блять, и тушить-то нечем, ёб твою мать, меня тоже ни хрена нет. Воды ничего нету, блядь.